Я должен уже порисовать все пятнышки. Расцветка. Окраска. От темных полосок до светлых. Сколько не пытался его сфотографировать, он всегда прятался. Но это было в начале лета. И сейчас начало осени. Зеленоватые ноги, короткий хвост, продольные полоски вдоль верхней части спины, а также верхней части головы. Очень длинный клюв. Удивительно, птицы видят меня, они улетают. Спасибо тебе, Бекас, что позируешь. Выкачивает. Ну, только хвост, грудь. Еще бы подал голос. Удивлению нет предела. Молодой бекас. Если я подойду еще ближе, конечно, спугну птицу.